Приветствую вас на канале Потоки Вселенной, с вами Анна. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки, за помощь каналу. Очень приятно, что вы сегодня со мной. Подумайте о себе. Сейчас сделаем вашу сигнификацию, чтобы вы поняли, ваш расклад, не ваш расклад. И посмотрим, какие люди на пороге у вас стоят, какие люди в вашу жизнь входят, кто к вам идет. Тут человек может быть издалека. Одна вот карта перевернулась издалека. Какой-то человек может быть. Так, почему-то трансформация тоже выпала. Давайте вас вначале посмотрим, да, что у меня карты переворачиваться в руках стали. Возможно, что-то меняться будет по трансформации именно с людьми, потому что расклад у нас такой на людей. Кто вы? Ну, расклад на людей. Вот посмотрите, какая карта у меня выпала. Бежите вы от людей. Вам кажется, что вот девушка здесь, видите, бежит, и вокруг нее вороны. Что эти самые люди ее клюют. Что делают что-то не то, хотят забрать, оторвать кусочек или еще что-то. Но опять же, это карта мыслей. Уж откуда они такие мысли у вас взялись? Может быть, по прошлому, я не знаю, можно раскрыть эту карту. Может быть, само по себе сложилось, да, понимание, что люди опасные, что мир опасный. Ну, расклад для людей, вот они, эти люди, да, вот у вас вызывают все-таки больше каких-то негативных мыслей, я бы сказала, мыслей, что надо как-то сохраняться, предохраняться от этих людей, сохранять свое имущество, то, что я там имею, да, потому что вот они могут или гаркнуть, да, вот тут вороны летают, каркнуть что-то, накаркать, сглазить, отобрать, откусить, оторвать, да, вот кусок, вот как у нас там Прометея, ему печень клевали, да, вот может быть какие-то мысли именно, мысли у вас о людях есть такие. Почему, давайте спросим, почему такие мысли о людях? Ну, очень много, смотрите, люди посягали на ваш огород. Тут однозначно на ваше имущество, на ваше время, на ваши деньги. Вы от них защищаетесь, да? Я могу так сказать, вот прошлое какое было, вы выстраивали определенную стену, потому что, ну, вот здесь вот опять вот вороны летают, да, и они хотят ваше что-то сожрать, и вы тут отпугиваете их. Прошлое. Ошибки какие-то совершали. Это еще карта ошибок в сторону вас. И явно связано с имуществом. Явно связано с деньгами и тому подобное. Ну вот где-то вы проигрывали уже, да, кто-то вас обманывал, вы думали, что все нормально будет, хотели повзаимодействовать, что-то делали для этих людей, но ваши действия не оценили. Не оценили, и вы считаете, что они совершили ошибку, вы себя защитили. Вот здесь я могу сказать, что вы защитили себя и защитили свое, ну, я не знаю, время, финансы, но проиграли, опять же, да, кто-то что-то урвал, успел урвать, и после этого вы защищаетесь и убегаете от людей. Разочаровали, вот прямо разочаровали, и в любви очень сильно разочаровали. Возможно, люди, которых вы любили. Ну, мы любим близких нам людей, но сюда однозначно мужчины подходят, да, я любила этого мужчину, он ошибку совершил, разочаровал, или люди, которым вы доверяли, да, вот многое для них делали, это может быть дети, родители, братья, сестры, но те, кого мы любим все равно, да, разочарованность какая-то, слушайте, у вас в людях. Раз у нас сегодня на людей расклад. Давайте спросим, от чего вы бежите еще?
От трансформации. Вот она тут выскакивала нам, да, в каких-то переворачивались сами карты. Может быть, я не хочу оставить мысли такие, потому что у меня сложилось на моем опыте такое мнение, да. У вас тут высшие силы хотят с людьми в какую-то трансформацию затолкнуть, я бы так сказала, да. К вам людей будут однозначно вводить, чтобы у вас мысли какие-то по ним изменились, да. Что-то я не хочу здесь делать, может быть, взаимодействовать с мужчинами, еще с кем-то, но вот мысли, а что точно не хотите менять? Тайна. Ну, смотрите, вам спокойно. Я не хочу применять свои знания тайные, эзотерические о людях. Мне сейчас более-менее спокойно. Поэтому от новых каких-то людей, я точно, ну, каких-то людей, вот тайны какие-то, о них узнавать, познавать их как-то в эзотерическом плане я не хочу. Вот мне как-то вот одной спокойно, гармонично. И никого что-то я пускать не хочу, честно говоря. Каких-то новых людей я точно узнавать, вот какие они, что они, мне не хочется. Мне не особенно хочется. Так, давайте еще, кто вы? Ну, вы-то сами по себе, смотрите, вроде как в гармонию пришли, защитили тут себя от негатива, от человеческого, да, уж там с кем, что это было, но с теми, кого вы любите. И говорите, мне что-то больше никого не надо. Мне сейчас нормально, я вот, ага, более-менее так в порядок себя привела, да, вот здесь вот мои эмоции более-менее гармоничные, я себя как-то исцелила. Ну вот новых узнавать не хочу, потому что это вот карта тайная, она перевернутая, и узнавать, какой это человек. Вот что вы здесь о людях не хотите узнавать? Ох ты, любят они меня, не любят. Про их чувства. Чувства не хочу их слышать. Вот прям новых людей. Вот прям новых. Не хочу я узнавать, какой он там в чувствах своих. Тут может быть, девочки, да, с мужчинами что-то связано. Потому что, ну, родные, близкие, кого нового-то нам никого не могут дать, наверное. Ну, только если у вас внук, внучка, ребенок родится, у родственников кто-то родится как-то, ну, это еще новое, да, тут, скорее всего, по мужчине. Я не хочу узнавать, вот новая возможность любви, не хочу узнавать его чувства, эмоции, чем он там живет. Потому что могут разочаровать вот эти вот отношения, пока я его узнаю, могут разочаровать. Эти кубки прекрасные будут выпиты, да, вот начальных взаимоотношений. То есть начнется, возможно, все красиво, все помпезно, цветочки, ухаживание. А потом все эти кубочки выпьются, и мы поймем, что я к нему привыкну, мне опять больно его отпускать будет, что вот эти вот кубочки классные выпьются, и вот останется что-то негативное какое-то, да, там, где, может быть, мы не сможем быть вместе. Новых отношений, проще говоря, вы боитесь, я бы так сказала. Страшно узнавать. Что еще здесь страшно узнавать? Сближаться. Вот прям сближаться, открываться. Пообщаться, да, пообщаться на начальном этапе, это еще неплохо, вы говорите, да, а вот прям сближение серьезное, жить, скорее всего, вместе, вот здесь что-то страшно. Ой, да, вот здесь начнутся притирка, скандалы, он свое, я свое. Вот когда уже вместе, здесь знаете, что может быть? Что вы подсознательно можете выбирать, допустим, таких мужчин на расстоянии. Допустим, с кем
переписываться, встречаться крайне редко, но не жить вместе. Вот прям подсознательно выбираете таких, с кем сложно было бы сойтись в данный момент. Вот с ними вы еще как-то готовы, но тоже говорите, все равно что-то разочарует, все равно что-то будет не так. А вот если прямо жить вместе, вот здесь вот прям начнется притирки, начнутся разрушения, я что-нибудь не так сделаю, он что-то не так сделает, и все это рухнет. Опять стрессы какие-то, вот что понятие стрессов во взаимоотношениях в близком с мужчиной у вас входит. Ну вот он какой-то не родной мне будет. Будет меня в чем-то обвинять, я его что-то буду обвинять, потому что однозначно мне что-то, ну вот смотрите, ну вы говорите, все равно у людей есть, у мужчин есть какие-то негативные черты характера. И они мне точно, ну вот как-то я все равно буду где-то ему говорить об этом, он, может быть, мне что-то скажет об этом, я не смогу это выдержать. Родными мы не будем. Ну ладно, там кого я родила, да, сложные отношения, или там родители, которых я не выбирала, но сложные отношения, ты все равно их любишь. Да, а здесь вроде как чужой человек войдет, и он родным все равно не станет. Вот родным он не станет. Боюсь потерять. Боюсь потерять, боюсь мыслей негативных об этом человеке, которые будут вылазить. Боюсь потерять. Вот привыкнуть, а потом вот эта вот сложность. У вас как будто бы есть такое, что все равно отношения закончатся. И подсознательно выбираете такие, которые вообще ну, лучше на расстоянии. Да? Тут вот люди могут знакомиться через интернет или познакомились, но не хотят жить вместе. Потому что как только вы начинаете жить вместе, ну вот что-то здесь вот такое в голове есть. И это больше о мужчинах. А что у вас вообще на данный момент с мужчинами происходит? Ну, есть определенные иллюзии. Конечно же, хочется мечты какие-то, да, хочется кого-то встретить, вот прям подходящего под ваш, ну, я бы сказала, идеал. А идеальных людей реально нет, и вы прекрасно это понимаете. Говорите, хотелось бы встретить идеал. Ну, я вот понимаю, что идеальных нет. У него свои там какие-то, может, в роду что-то было, у меня свое. И вот начнем, когда притираться, это все вылезет. И вот здесь иллюзия. Называется «Я себе какой-то такой...» как бы это сказать? Ну, построила образ мужчины, вот который все решает, сам приезжает издалека, допустим, без разницы, да. Ну, тут прям реально могут быть издалека мужчины, да, с которыми вам легче подсознательно выстроить отношения, как будто раз нет возможности приблизиться, сблизиться с ними. Который вот сам приехал, все решил, все сделал. Никаких обманов, предательств, на других женщин не смотрит, ни с кем не разговаривает, не общается. Вообще никаких третьих лиц, никаких мам, никаких детей у него нет. То есть он слепо-глухонемой, как его, капитан дальнего плавания, которого усыновили когда-то, или он был в детдоме, у него нет родственников, он никогда не был женат, у него нет детей, короче, никаких третьих лиц не должно быть. Вот он слепо-глухонемой капитан дальнего плавания, у него нет родственников, нет друзей, нет вот третьих лиц, которые могли бы воздействовать на наши отношения. Девочки, я шучу, конечно, но вы поняли, да, смысл? Ну, знаете, о таких сложных вещах без шутки говорить реально тяжело будет, да. Вот здесь вот у меня такая иллюзия, что никто нам не мешает. И вот я ему нравлюсь очень сильно, и он готов все сделать. Да,
Он готов сделать и для, допустим, для моих детей все. Он их любит, он их принимает, он готов меня принять, помогает мне. Он видит, в чем мне надо помочь. Мне не надо его просить, блин, ни о чем. Он видит, что у меня денег не хватает, или мне надо детям купить там ноутбук, или оплатить школу. Он мне присылает эти деньги. Вообще лучше бы, чтобы он вообще издалека их присылал. Девочки, ну это шутка, естественно, нет. Ну вот здесь вот какой-то образ такой отца, что ли. Вот отца как будто бы, да. Вот для него никаких других детей не... Вы знаете, вот как для отца и как для матери, вот если у вас детки есть, да, но все равно свой самый лучший, да. Даже если видишь в нем какой-то негатив, он все равно свой самый лучший, и ты знаешь, что ему надо. И вам хочется вот каким-то, как девочкой какой-то быть, который приехал откуда-то и подарки привез, и подарки. И он как будто бы уже знает, где бы вам этот подарок приехал, да, и сразу уже, допустим, купил покушать что-то домой, да, не просто так вот накорми меня, да, поухаживай за мной, а сам что-то привез с подарочками, с какими-то. Тут же увидел, в чем ты нуждаешься, да, вот видите, дети, нуждаются они в чем-то, вот она нуждается в защите, здесь первая идет, и в исполнении моих хотелок. Может быть, в ресторан сходить, да, вот, может быть, съездить куда-то отдохнуть, какие-то хотелки, ну, чтобы вот мои хотелки какие-то он видел, и чтобы мне просить вроде не надо было, чтобы вот он прям знал уже, что мне надо, да, потому что мне так хочется очень сильно. Мне так трудно и холодно, когда мужчина не видит в том, в чем я нуждаюсь. Ну вот он должен понять, вот холодно мне, видите. Есть нужда, и мне хочется, чтобы он приехал и ее решил. Согрел, обогрел, понял. И больше тут материалки почему-то идет. Тут хотелки есть такие, которые бы мне хотелось, да, вот просто там куда-то сходить вместе, посидеть, отдохнуть, съездить, может быть, в теплые края куда-то, да, потому что вот здесь вот еще что-то такое холодное, может быть, здесь эмоционально хочется, чтобы он понял, что мне вот, ну я же девочка наконец-то, чтобы он меня вот отвез куда-то, или просто даже у камина. Мы с ним телек посмотрели, фильм какой-то купил классный, где он меня обнял, и мне тепло и хорошо, да. Но первое, конечно, идет материалка. Материалка. Хотела бы, чтобы мужчина, конечно, свою задачу в материальном плане решал. Мне не хватает, я не могу еще кого-то на свои деньги, блин, но я их сама зарабатываю, вот тут вот огород целый выходил, я сама их зарабатываю, я сама защищаю и сама ошибки делаю, теряю их, да, но еще если кто-то придет, у меня их не так много, да, еще чтобы кто-то меня клевал, мне хотелось бы, чтобы наоборот мне давали. Вот мне хочется роль девочки, о которой мужчина заботится. Ну, вот здесь вот прямо какая-то вот такая вот история, и она говорит о том, что немножко это вот иллюзии какие-то, что ли. Ну, вот такие желалки, хотелки, о которых, в принципе, вы понимаете, что, ну, прям вот, прям совсем, ну, вот идеального такого, может быть, я не встречу, поэтому легче на расстоянии создать отношения, чтобы уже вот что-то как будто бы нам мешало быть вместе, да. Это не обязательно расстояние, а что-то как будто бы нам мешало быть вместе, потому что я вот когда буду вместе с ним, могу увидеть, что он не, ну, вот не помогает, или он хочет, наоборот, опять урвать что-то от меня. Может быть, вот, ну вот поняли, да, девчонки, что я хочу сказать? Боюсь, развалится моя стабильность. Смотрите, вот что мне даст стресс, то, что я накопила, и я могу потерять из-за мужчины, это не мужик для меня, проще говоря. Поэтому даже если кто-то есть, я их подсознательно выбираю таких, чтобы что-то мешало мне быть вместе, сойтись с ним.
Да, нет возможности. Как будто я не могу решить эту дилемму. Как будто я не могу решить эту дилемму. И, ну, значит, я не виновата в том, что мы не вместе. Да, значит, я не виновата в том, что мы не вместе. Что-то всегда нам мешает. У вас, скорее всего, даже если есть мужчина, то как-то они далеко. Далеко или невозможно с ним быть. Вот что-то, как будто бы, ну, это же не моя проблема. Я-то вся такая, но я не могу ее решить, и поэтому вот мне лучше в гармонии, в спокойствии и тому подобное. Давайте будем смотреть, какие же люди у вас идут, да, у вас болезненная тема с мужчинами, я так думаю, связана больше все-таки. У кого-то, может быть, это сын тоже быть, да, но здесь хочется, чтобы помогал. Прямо я хочу, наконец, ребенком стать. Вот он был ребенком, теперь я хочу стать ребенком, чтобы он видел, в чем же я нуждаюсь. У кого-то, да, может быть, здесь 10% может быть такое. Но итог, да, что я все-таки не могу. Не могу. Потому что мне вот это хочется. И если я об этом начинаю говорить, то у нас развалятся отношения однозначно. Потому что то, чего я хочу, как будто как невозможно. Ну, потому что, видите, иллюзия. И вот эта еще карта говорит, выберите что-то одно. Вот что для вас очень самое важное, а каких-то других вот этих вот хотелок, может быть, убрать их надо, чтобы более реально было выстраивать отношения с мужчинами. Допустим, одну какую-то хотелку. Но вы где-то понимаете, с другой стороны, что у меня, правда, слишком много хотелок к мужчинам, может быть, к мужчинам, сыновьям, где вот те, кто должен вроде как заботу проявлять. Я хочу, наконец, ребенком стать. Вот прямо идет здесь такой посыл. Чтобы кто-то пришел, как я за каменной стеной. Чтобы не только материальные проблемы. Блин, я сама их могу уже решить. Ну, ко мне какие-то коршуны прилетают. Ну, вот я бы так сказала. Тут опыт какой-то немножечко, да, болезненный. Все, смотрим, кто на пороге. Кто на пороге. Какие люди, ну, и, естественно, раз у вас болезненность какая-то с мужчинами, тут, я думаю, мужчину нам покажут. Если, конечно, он будет, если вы от него не сбежите. Итак, кто, какие люди на пороге? Ох, ой, май гад. Ой. Суд. Девочки. Люди, или которые вас осуждали. Смотрите. Смотрите, сейчас покажу эту карту. Суд. Вот он, суд. 20-й аркан – это аркан суда. И вы говорите, мужчины могут меня за что-то осуждать. И я могу их за что-то осуждать. Да? И может быть здесь человек осуждает вас за вашу меркантильность. За то, что для вас важны материальные. Ну, может, вам надо за квартиру платить, ремонт, блин, сделать. Смотрите, здесь девушка, да, женщина копит, работает. Причем готова работать на многих работах. Чтобы вот у нее в жизни что-то вот есть не на то, что надо эти деньги потратить. И эта работа вообще для нее тяжелая. Она как, вы как, смотрите здесь, в тюрьме сидите, да, чтобы заработать деньги, может быть, на многих, да, местах пашете, копеечка копеечки складываете, чтобы, может, выплатить ипотеку, сделать ремонт, купить мебель, свои хотелки наконец-то исполнить. Но эта работа уже вот она, знаете, блин, душит где-то, потому что я все время работаю, а вот как из тюрьмы выйти, время нет, там наполнить себя чем-то, радостными моментами какими-то, там съездить вот туда, вот, да, вот хотелки-то здесь вы хотите, может куда-то отдохнуть, исполнить свои желания, наконец в отпуск куда-то в теплые края. Вот здесь вот такой вот человек может прийти. У кого-то прямо суды. Вот
с кем вы разводитесь или развелись. Или человек вас осуждал из-за денег. Вы его, кстати, тоже могли из-за денег осуждать. А тут из-за денег прямо идет. То есть вы тоже могли где-то сказать, ну сколько можно? И еще и ты от меня что-то забираешь. Да? То есть здесь вот именно материальное какое-то. И ну что, третья карта вот такая выпала. 3 карты прямо выпало. Сразу же хотела одну достать, выпала карта. У вас здесь с человеком есть проблема материального характера. И вам правда тяжело с деньгами. И вам правда хочется, чтобы вам уже начали помогать. Но я могу сразу сказать, что этот человек вас любит. Не знаю, с кем, кто это такой, у кого-то это сыновья может быть. Дети может быть. Потому что карта детей как-то тоже здесь, да, выпадала, помощь детям. Может быть, дети. Но я надеюсь, что с детьми все хорошо у вас, да, это уже крайне редко встречается, да, такое. Хотя тоже встречаются сложности. Но здесь идет человек, с которым где-то с материалкой что-то связано. Суд сам по себе, суд, это не всегда говорит, что у вас бракоразводные процессы, это осуждение просто. Я говорю, что ты такая, а вы можете говорить, оправдываться в свою сторону и говорить, а это ты сам такой. Да, вот, то есть вот такое здесь может быть. Но здесь есть настоящая любовь. И здесь вот зараза несут вам, человек несет возможность восстановить с ним отношения. Но сможете ли вы это сделать? Потому что вы и так защищаете уже то, что вы заработали, то, что вы посадили и вырастили. Да, мы это прямо вот здесь и говорите, я бегу уже от таких людей, которые как вороны, блин, клюют мой огород. Давай объединим наши огороды, да, вроде царство, наше государство станет в 2 раза богатым. А так нахрена мне еще ворона, которая клюет огород мой? Где я тут пашу, как в тюрьме, блин. Пытаюсь свои хотелки какие-то. Ну вот, девочки, что-то такое. Давайте спросим, что это за человек, с чем он к вам идет. Ну, с чем мы видим, попытаемся раскрыть, да, раскрыть. Не может тут человек без вас, я бы так сказала. Но опять, карта пентакливая, здесь может отыграться, что человек не может без вашего бабла, простите за выражение, без ваших денег, без вашей вот этой, без вашего вот этого умения сохранять. Сохранять, и мне на все хватает. Зарабатывать, и мне на все хватает. Денежная карта выпала, да. Она также говорит, не могу, человек привязан к вам. Она может показывать и привязку, что ему нравится с вами находиться. Но опять же, это комфорт. Потому что пентакливая карта. Ему нравится с вами находиться, потому что вы умеете создавать комфорт. Вы умеете, ну, ухаживать. Так. Ну, здесь вот карта ребенка. Кстати, вот ребенок может, да, здесь тут точно у некоторых здесь может отыграться и ребенок, который просто без вашего комфорта и уюта, ну, не может. Опять же, мы видим осуждения какие-то, да, где-то внутри ребенок может осуждать, что вы злитесь, допустим. Допустим, если ребенок на шее привык сидеть, да, и вы его там выталкиваете на работу, вот вы меркантильная, только бы тебе деньги, только тебе вот эта электроэнергия далась, только тебе вот это вот, сколько я трачу на еду, да, здесь могли какие-то конфликты по этому поводу быть. Но с другой стороны, я не знаю, господи, но все равно вот детская карта. Если это мужчина, и вы узнаете мужчину вот в этом, вот во всем, то это инфантильный мужчина. Инфантильный, который сам не умеет управлять финансами и на вас ругается, что вы меркантильная. Но без вас ему трудно. Хотите, не хотите. Также это может карта показывать обнуление человека, обнуление. В чем он здесь может обнулиться по отношению к вам?
Блин, любит, люблю не могу, говорит. Люблю не могу, готов меняться ради нее. Опять вот эта карта. Люблю не могу, готов меняться. Вот эта вот карта. Люблю не могу, готов меняться. Девочки, только вам здесь принимать решение. Тут и мужчина, и дети могут прийти, которые ради... Ну вот мама, я к ней привязан. И мужчины к вам идут тоже такие, где вы роль матери играете. Хоть вы тресните. Если у вас таких мужчин нет, тогда это не такой мужчина. То есть это не мужчина, это скорее всего ребенок, с которым могли возникать какие-то моменты, и который вас все равно в любом случае любит и хочет меняться ради вас. Даже может быть маленький у кого-то ребенок, может вы ругали его за что-то, ты там в школе нормально не учишься, там еще что-нибудь, не куплю тебе это, ну, ограничивали за то, что ребенок мог на вас разозлиться. Но ребенок готов меняться, потому что очень и очень любит. Готов сделать выбор в вашу сторону. Мужчина, кстати, готов жениться и меняться по вашим правилам. Меняться, да, потому что человек, ну, ему хорошо. Ну, и здесь, конечно же, любовь настоящая и очень комфортно ему с вами. Вот если здесь мужчина может предложить даже замуж за него выйти. Тут отношения, видите, мужчина предлагает: будь моей женой, я для тебя все сделаю, я обнулюсь, я стану другим, я буду меняться, потому что, ну, я реально тебя люблю. Вот это любовь, прямо любовь. Я готов ради любви. Ну и, конечно, здесь однозначно есть такое, то, что мне с тобой очень комфортно. Ну, опять же, если с человеком некомфортно, даже если любишь, вот смотрите, такая вот ерунда, да, например, было бы ему с вами некомфортно, очень бы дискомфортно, и одному было бы лучше. Вот эта карта бы вот так легла: мне одному было бы лучше, и даже если я ее люблю, да, то я не готов меняться. То есть даже вот смотрите, вы бы кого-то любили, я его люблю, реально, классный мужчина, все, но мне с ним дискомфортно, мне ужасно тяжело с ним, и ну что делать, невозможно жить, и я, конечно, не буду, я буду любить на расстоянии, да, и тогда вот так вот бы здесь, но здесь вот не забывайте, что карта комфорта тоже имеет огромное значение. Просто даже когда человек сильно любит, но с человеком невозможно выстроить отношения, это плохо, тяжело, то такие люди не будут выстраивать отношения. Комфорт тоже дает огромное. Оно все 4 стихии должны сложиться. И вот в старшем аркане здесь все 4 стихии всегда складываются. Мне нравится быть с ней, потому что она хорошая хозяйка. Мне нравится быть с ней, потому что у нее какие-то прям... Вот за что человек вас осуждал, да, вот здесь он может уже как боготворить это. Мне это даже нравится. Оказывается, блин, это же такая классная штука, когда она может зарабатывать, может приумножать. А если я еще ей буду ну, свое, допустим, что-то отдавать, то она еще и это приумножит, да. То есть, блин, она, то, что я не могу делать, да, с деньгами, она может купить, приумножить, купить какие-то продукты, сделать что-то такое, то, что, блин, у меня с руками, с моими руками крюками, да, я как ребенок здесь, не получится. И это, оно вот всецело, вот в старших арканах это всецело как-то. Совершать ошибки, конечно, он будет, потому что нулевой аркан, это я только обнулился, и я как дурак, конечно, могу совершать ошибки здесь еще не раз совершу, да, где-то необдуманно поступлю, еще что-то. Ну, карта ребенка, карта шута, когда шут, да, говорит, я хочу измениться, но он еще опыта нет, и поэтому где-то оступиться, не подумав, может. Ух ты, мужчина. Ну, спросила, в чем оступиться, ну вот как раз вот в материи. То есть, может быть, не так он может давать все-таки вам стабильность. Ему надо учиться давать стабильность, зарабатывать деньги, быть стабильным мужчиной, вот настоящим королем Пентаклей для пентаклевой дамы, да. Вот он вас за что-то, за такое когда-то осуждал, но ему теперь самому надо учиться быть таким, да, тоже уметь зарабатывать, уметь стабильно быть. Даже если вы осуждаете когда-то друг друга, уметь решать, оставаться, не разбегаться сразу в разные стороны,
а решить, что для нас подойдет. Это тоже стабильность. Выделить время, поговорить, обсудить, сказать, ну, давай, будем как-то так, ну, не знаю. Вот смотрите, здесь идет какой-то человек, который не умеет пока давать стабильность. Но готов меняться, потому что очень сильно любит вас. По шуту еще может прийти новый мужчина, покупку тоже новый мужчина, шанс на любовь. Мужчина разведенный по первой карте суд, женщине оставил свое имущество, и негативная карта прошлого выпадает рядом с мужчиной, то есть мужчина по влюбленным может стать вашим супругом, но прошлое у него в разводе негативное, где он потерял имущество. Кто еще идет? Какие люди на вашем пути? С людьми вы уже не особо хотите общаться. Какие люди на вашем пути? Кто идет? Кто идет к вам? Человек, с которым вы заботитесь об одном и том же деле. Здесь одинаковые взгляды могут быть на жизнь. Для большинства это выйдет опять мужчина, с которым вы родили ребенка и вместе заботились о нем. Но для некоторых это выйдет просто человек, с которым вы заботились об одном и том же деле. Одинаковые взгляды, одинаковое понимание жизни. Сюда могут как друзья подойти, которые вас абсолютно понимают. Это вот как близкие, родные друзья. Также здесь могут быть коллеги по работе, да, если вы работаете, и вот как-то вот прямо есть идеальный, да, человек, который вас во всем понимает, поддерживает, сюда тоже может подойти. Но для большинства это будет мужчина, с которым у вас есть дети. Друзья, вот здесь больше творчества показано, любви. Знаете, такие вот сердечные друзья, которые практически стали вашей семьей, я бы так сказала. Иногда друзья даже вот лучше, чем родные люди, понимают тебя. Как-то вот вы об одном и том же, да, об одном и том же. Вам вместе хорошо, вы друг другу поддержку можете дать, потому что взгляд один. Такой вот человек вам идет сюда. Хоть кто, кстати, может. Но для большинства, я говорю, это все-таки мужчина, от которого ребенок. Или с которым может быть у вас ребенок. Вы что-то можете родить, семью там, да. Ой, человек борется с какой-то потерей. Человек борется с какой-то потерей. Тут что-то вытянуло из него все соки. Пытается устоять в этой жизни. Что это такое? Тут еще вот смотрите, вампир на сигнификацию этого человека выпал. Или он часть бизнеса потерял, ну, как кровь отсосали. Смотрите, денег может не быть, да, отток денег из бизнеса, из дела пошел. Или кровного кого-то потерял. Потерял и борется теперь за жизнь. За жизнь, ну, с такими вот, допустим, вот это больше подходит на борьбу на маркет-рынке, да, допустим. Если, допустим, в бизнесе какой-то отток капитала пошел, дело, не знаю, работу потерял или еще что-то, то, что жизнь может давать, то ищет работу на данный момент, еще что-то, клиентов ищет, амбициозно себя ведет на этом рынке, да, вот. Я бы сказала, если, допустим, бизнес сейчас меньше денег зарабатывает, то человек все равно себя высоко ставит, цели высокие ставит, пытается сохранить то, что возможно сохранить.
Если здесь, допустим, из семьи кого-то, родного человека какого-то мог потерять, да, вот тоже единокровного, да, или дети совместные, может быть, муж, может родитель, кто-то из родителей умер, да, человек сейчас пытается выстоять, но ведет себя, вот он в равной борьбе, да, вот в равной борьбе находится. Я бы так сказала, что у многих людей сейчас проблемы какие-то, да, и человек, ну, говорит, я беру на себя ответственность, я пытаюсь выстоять в этом, я пытаюсь выстоять в этом. Здесь я больше все-таки друга какого-то вижу. Может быть, для кого-то это ваш единокровный родственник, ребенок, да, у которого какие-то потери, сложности сейчас в жизни идут, и он пытается выстоять. Это вот два военных, да, два солдата, но они друг друга уважают. Это вот рынок, я бы так сказала, это наша жизнь, в которой я пытаюсь выстоять. Борется за любимое дело или борется с жизнью теперь один. Ну что-то вот потеря какая-то здесь идет, потеря. Как будто кто-то выпил кровь всю. Кровь это или потеря кровного родственника, или отток материального, да, то, что нам дает приток вот этой энергии жизни. Вот такой человек к вам идет. С чем идет? Ну, с какими-то сомнениями, со страхами, с усталостью. Ну, как что-то здесь, как из него кто-то выпил кровь. Вот я говорю, здесь или человек мог потерять кровного родственника, или отток в бизнесе. Несправедливость какая-то для человека происходит. Несправедливость. Может, разводится ваша подруга или ребенок. Может, это ваш ребенок здесь что-то. Может, это для вас кровное что-то. Кровное, но то, что теряет и находится в несправедливости. Как будто кто-то пьет прям кровь у ребенка. Нуждается в материнской заботе, поддержке, нуждается в психологической помощи, да. Вот если здесь друг, да, если друг идет, то в психологической помощи нуждается, запутался, тяжеловато, не знает, что делать, сил уже нет, да, сложность какая-то происходит. Если это ваш ребенок, то это прям к вам за материнской энергией идет, потому что мама всегда может наполнить. Мама может страхи какие-то убрать, дать сил жить дальше, дальше бороться. Человек такой борется с жизнью сейчас, да, ну вот, то ли с потерями с какими-то, да. Ну вот смотрите, просто если вы подруга, вот вы правда силы какие-то можете дать, вдохновить, как будто бы жить дальше можете, просто вот выслушав, да, такой психологическая помощь. Слушайте, а если вы эзотерик, практик, к вам с эзотерикой идут, 100%, чтобы вы тут помогли понять, здесь есть ли магическое воздействие или нет. Вот это точно здесь идут. Если вы еще вот ваш друг сюда, ну, допустим, если это клиент, да, тут прям на здоровье может давать, здоровье, да, отток энергии. Ну, если бы с вас кровь выкачали, это же дураку понятно, да, что на здоровье дает. Вот если вы по работе, да, вот с эзотерикой как-то связано, может быть, друг просто придет, знает ваши способности необычные какие-то, да, вы тут прям здоровье можете человеку поправить. Человек боится потерять здоровье, боюсь потерять здоровье, боюсь потерять силы. Ну, что-то с какой-то проблемой человек к вам идет. И он может быть как родной прямо по крови, я сказала, да, здесь дети могут как, то как и друг какой-то, которому вы можете что-то подсказать. Два старших аркана, прям подсознательно человек к вам идет, напитаться, решить прошлые проблемы, потери в прошлом, что-то потери в прошлом идут здесь. Потери в прошлом. С беременностью, кстати, могут обращаться. Со что-то вот как-то как страх какой-то забеременеть или беременность, которая приносит потерю большую, страх дает. Здесь тоже может пойти. Да, здесь что-то или к вам кровное идет, или вот с собой что-то человек решать будет. Но если вы просто эзотерик, да, практик, то тут, конечно,
Ну, просто человек с проблемой. С проблемой, как будто бы вы вот душевное тепло можете дать. Позаботиться о его деле. Вот позаботиться о его деле. Ну, вот такое вот. Здесь уж сами смотрите, вот кому на что отрезонировало. Потому что, ну, просто человек с проблемой, сильного, волевого человека, который по всем правилам борется вот с этим миром сейчас. Ну, тут прямо что-то страшное, что-то отток какой-то был. Ой, ну, зависимая даже ситуация, сложная ситуация. Или тут человек рядом с ним находится. Сложно раскрыть вот эту вот, она такая многогранная. Тут человек может быть зависимый рядом с ним и отсасывает энергию. И, ну, я не знаю, вы в помощь здесь идете, как в помощь. Да, вот вдохновить, любовь дать, творческий процесс какой-то, наладить счастье. Короче, наладить счастье. И вот сюда вот, ну, хоть кто может быть. Я как говорю, то друзья, вот, допустим, собака, да, которая с детства с вами, как идеальный друг ваш, то человек, который с работы приходящий, да, вот когда нуждается в вас приходит, то ребенок, то муж, то жена, ну вот хоть кто здесь может быть, кто-то из ваших близких родных, кто по работе вас считает, да, вот как кот, да, вот по работе считает, коты же знают, где можно напитаться энергией, и раз туда, в это место, то есть по работе, ну, хоть кто, короче говоря, вот тут коллектив людей, но те, кто к вам очень хорошо относятся, вот это я точно могу сказать, те, кто прям вас любит и нуждается в вас. Ну вот в потерях. Не знают, что делать. Не знают, что делать, вы как такой помощник. Ну вот давайте вот оставим на этом, потом еще сделаем обязательно расклады. Благодарю вас, что вы были со мной. Ставьте лайки, пишите комментарии.